Сегодня хочу предложить вашему вниманию мой семейный рецепт лечения практически всех видов кашля, начиная от легкого покашливания и заканчивая непрерывным кашлем при остром бронхите. Рецепт этот до безобразия прост и понятен в своем действии. Узнал я его много лет назад, когда моя младшая дочь, будучи совсем маленькой, собиралась пойти по моему пути астматика. Болела она бронхитом постоянно, в больнице лежала по 2 раза в месяц. Конечно, не только этим лекарством ее лечили, но именно это варево, как его называют в нашей семье, размягчило самый сухой кашель в течение суток. Ингредиенты: 250 мл воды, 1 столовая ложка меда, половина чайной ложки соды, 4-5 лавровых листа. Приготовление. В кастрюльку наливаем воду и складываем все ингредиенты. Лавровые листья предварительно поломать. Доводим до кипения и на медленном огне кипятим минут 10-15. Отвар получается очень концентрированный. Вкус, конечно, не очень, но пить можно. Как это работает? Сода очень эффективно разжижает. Смягчает кашель. Советские копеечные таблетки термопсис с содой помните? Лавровый лист очень мощный противовоспалительный компонент. А мед, он и в Африке мед. Но пить это варево можно только при полном отсутствии аллергии на мед и лавровый лист. Сейчас посыплются возражения, что мед кипятить нельзя. Да и не кипятите, не варите и не делайте вообще. Я говорю о том, что действительно помогает и проверено на протяжении почти 20 лет. Как принимать? При сухом, лающем, непрерывном кашле можно принимать через каждые 2 часа по 1-2 столовые ложки. При обычном и хроническом кашле достаточно 3-4 раза в день по 1-2 столовых ложки. Дочери начали давать это лекарство с 2 лет по чайной ложке 3-4 раза в день. Будьте здоровы!